Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Дмитрий, и вновь наш канал Печь-обзор с вами. Сегодня достаточно интересный день, потому что в компании Домотехника, куда приехал я, будут устанавливать печку от печного центра Ками, который находится в Петрозаводске. Попробую позадать вопросы специалистам, которые будут собирать печь, ну а потом, я думаю, получится достаточно интересный материал. Поехали. Скажите, а сколько такая печка будет весить? 1,5 тонны. 1,5 тонны. 1,5 тонны талькомагнезита вообще. То есть греть она будет дом реально. Скажите, сколько по времени такая печка собирается уже под ключ? Где-то в течение одного дня. В течение одного дня. То есть, а через сколько можно эксплуатировать? Уже она подсохла и так далее? Это сушка где-то в районе 2 недель. 2 недель, да? Итак, пошла сборка уже шамотной футировки печи. Как мы видим, все элементы пронумерованы. Конечно, их очень много, но я думаю, если следовать инструкции, то как-то запутаться будет сложно. То есть в этих бутылочках, да? Вот в этих бутылочках за спиной монтажника, значит, что еще раз повторите? Получается пыль талькохлоридная, перемолотая, и жидкое стекло натриевое, которое смешивается с пылью, и получается клей для проклейки и облицовки печи. Вот они фотографии, по которым нужно собирать. Это и инструкция, это и изображение, что немаловажно, да, то есть не просто черно-белое, да, а именно с фотографиями. Вот внутри мы видим шамот, видно, как он потом будет устанавливаться. Сергей, скажи, пожалуйста, что ты считаешь по поводу вот этой новой продукции от печного центра Ками? Есть ли у нее будущее в этой продукции в рамках компании Домотехника? Ну, я считаю, что безусловно будущее есть, потому что замещение, да, там продуктов импортных нашими отечественными тоже имеет право быть, и качество, я думаю, тоже должно быть на высоте. Поэтому у клиента всегда есть выбор, и сейчас он просто-напросто становится еще больше. Я вообще, скажем так, всегда за какие-то новые идеи, за новые, скажем так, продукты. Просто рынок он требует, и почему нет? В данный камин еще устанавливается утеплитель, но так как это у нас демонстрационный камин, мы, чтобы не портить этот утеплитель, решили его не ставить. Так этот утеплитель устанавливается по периметру всего, по внутреннему периметру камина, и устанавливается полоска утеплителя между частями футировки вот этих боковых каналов и непосредственно самой топкой. Итак, монтаж печи подходит к концу. Кстати говоря, печка называется Лахта. Вот. И картинка уже мы видим полностью сделана. И верхушка печи уже фактически готова, чтобы ее закрыла верхняя крышка, да? Или еще будет? Еще будет стенка, да? Стенки не будет. Будет только крышка, да? Вот. Будет только крышка. И после этого монтажники приступят к установке дверцы. А внизу будет у нас решетка, да? Внизу решетка будет. Подувальная тоже дверка, да? Перед установкой дверки устанавливается еще защитная рамка, которая защищает камень от перегрева. То есть она состоит из 4 кусков. Под каждый этот кусок устанавливается еще слой утеплителя сантиметрового базальтового картона. Дима, ты как монтажник компании Домотехника, ты скажи, пожалуйста, готов ли собирать вот такие вот печки из талькомагнезита? Дмитрий, я всегда готов. Опыт есть? Конечно, конечно. Ну что ж, друзья, Виталий и Михаил сегодня создали замечательную печку
Собрали ее из огромного количества деталей. Все мы видели, как это происходило. Печка называется «Лахта». Производится она в России, в Петрозаводске. Камень тоже добывается в России. Это стоит отметить. У нас есть рисунок. Данный рисунок — это условно какая-то церковь, это лодка, берег. Я так понимаю, это природа карельская, да? Если человеку не нравится этот рисунок, естественно, такое может быть, и он говорит, что я хочу что-то другое. Что вы можете предложить? Что мы можем предложить вот такому вот заказчику? Можешь принести просто свой эскиз, и наш художник сделает по эскизу картинку. То есть портрет, Либо портрет, да, пожалуйста. что угодно. То есть это не проблема абсолютно. Почему тут выбрана именно шамотная керамика? Почему вы такое решение приняли? Шамот наш достаточно хороший, он конкурентоспособный, его хвалят и за рубежом. Вот, и он выдерживает высокие температуры. Скажите, пожалуйста, вот чугун, это дверца, это нижний, скажем так, зольный отсек. Значит, это производство чугуна «Россия». Да, это российское производство, это Рубцовский литейный комплекс. Заказчик может заказать сюда вот финскую фурнитуру Якута, которая подходит по параметрам. Диаметр дымохода какой? Диаметр дымохода у этой печи от 150 до 200. Вы сделали классную такую штуку. Теперь эта печка также будет украшать дворец печника компании «Домотехника». Друзья, надеюсь, вам понравился этот видеоролик. Мы его снимали в течение всего времени, которое вот наши специалисты по монтажу собирали. Этот отопительный прибор. Это было интересное и такое занятное зрелище. Большое спасибо, что вы посмотрели это видео. Подпишитесь на наш канал, поставьте лайк. С вами был Дмитрий, и до скорых встреч.